В этом видео мы уроним капот, подготовим его под идеальную покраску. Я покажу вам, как бороться с подрывом краски либо грунта. И покрасим капот в идеал, без полировки и без шагрения. Но я надеюсь, у нас это получится. Погнали! Ну и снова, ребята, всем привет! Давно просили и говорили: Антон, покажи и расскажи, как же правильно разбавлять лак, базу. Чем разбавлять, каким давлением красить, сколько слоев наносить и как идеально все это покрасить в глянец. В предыдущий раз, честно говорю вам, особо у меня не получилось это сделать. Потому что вмешались какие-то потусторонние силы. Но сегодня я вам обещаю, кровь из носу, точно все получится. Погнали! Что здесь происходит? Ну и перед тем, как красить, конечно, все это нужно подготовить. Но для этого нужно понимать следующее. Неважно, как ты зальешь лак, неважно, как ты нанесешь базу, если поверхность будет подготовлена неправильно, весь твой лак, если он растечется классно, и база со временем просядут. Поэтому нужно уделить должное внимание подготовке. Этот капот я буду грунтовать, но перед этим я его замотую 320, а сначала 240 наждачкой. Ну и проверяем поверхность на мелкие нюансы, которые сейчас мы могли бы подшпатлевать. Чтобы потом, когда все это перемотовывать 320 наждачкой, одновременно и подровнять нашу шпатлевку.
предыдущих видео я делал кое-какие манипуляции уже с этим капотом. Здесь эти места с этой стороны и с той я подкрашивал баллончиком. И когда ты подкрашиваешь баллончиком, ты делаешь западло следующему маляру. Почему? Потому что если он не будет знать, что здесь баллончик, он начнет либо красить, либо грунтовать. В грунте и в краске содержится растворитель, разбавитель. Так как в старом баллончике здесь нету отвердителя, то сама краска, она высыхает, но никогда не затвердевает. И как только на нее попадает растворитель, она начинает оживать. И поэтому вот это вот место нужно покрасить очень и очень правильно, ну либо загрунтовать. И сейчас я вам покажу, как это надо правильно сделать. Берем строительный фен и хорошенечко прогреваем поверхность. Это нам необходимо для того, чтобы растворитель с грунта быстро испарялся, не давая старому слою ожить. Наносим тоненький сухой слой грунта. Данную процедуру мы повторяем несколько раз. В моем случае мне понадобилось в районе 3 слоев. Стараемся не переливать сильно, так как растворитель покукожит краску. Наносим последний, третий слой и даем ему просохнуть минут 10-15. А тем временем займемся двухкомпонентным наполнительным грунтом. Как правило, грунт разбавляется 1 к 5, то есть 100 грамм грунта и 20 грамм отвердителя. Растворитель 15-25%. Давление в пистолете выставляем 1,6-1,8 атмосферы. Подача материала кому как нравится. Обратите внимание, какой я вливаю первый жирный слой. Это моя фатальная ошибка. Сейчас вы все поймете. И вы сейчас наблюдаете то, чего я больше всего боялся. Моя ошибка в том, что я нанес первый жирный слой грунта и содержащий растворитель в нем разбавил наш грунт и краску под ним. Мы берем фен, хорошенечко прогреваем поверхность. И таким же макароном, как и с баллончиком, наносим несколько сухих слоев, после чего обязательно их прогреваем, дабы растворитель быстро испарился и не поднял старую краску вновь. Смотрите, я нанес где-то в районе 3 слоев. Ну, трещинки мелкие видно, но ничего страшного. Я сейчас еще наверх залью один хороший плотный слой. И сразу же хватаем в руки фен и прогреваем это подорванное место. Ну, в целом вердикт такой. Имейте в виду, что так лучше не делать, потому что со временем в эти трещины грунт может просесть, и потом это все будет очень и очень некрасиво. Но мне можно. Ну и раз пошла такая пьянка, у нас опять подорвало грунт. Сейчас я вам покажу самый правильный способ, но который единственное, конечно, будет стоить немножко денег. Я купил специальный изолятор
Фирму я заклеил, потому что никакого значения фирма не имеет. Вы найдете тот, который будет у вас. Этот изолятор не содержит вообще никакого растворителя, он на основе спирта. Разбавлять его не нужно. Заливаешь в пистолет, наносишь, ну, понятное дело, на замотованную поверхность, выжидаешь полчаса и наверх уже наносишь, что тебе надо. Либо то грунт, либо база. Пистолет промываешь тоже спиртом. Растворителем это делать не нужно. Расточив 320 наждачкой наш косяк, мы хорошенечко его обезжириваем, заливаем изолятор, понадобится немного, остатки в принципе можно вернуть в банку. И наносим 1-2 слоя и оставляем на полчаса. И спустя 30 минут мы наносим первый тоненький слой наполнительного грунта. И через 10 минут второй слой, уже такой хороший, наполняющий. Не знаю, ребят, как кто, но я предпочитаю, лучше я час уделю на подготовку помещения и обеспыливание, чем потом 5 часов буду полировать этот капот. Поэтому берем жидкое мыло, водичку и проливаем помещение. Водичка высыхает, а жидкое мыло по-прежнему сдерживает пыль и всякий инородный мусор.
я, наверное, опять облажался, потому что температура в помещении 30 градусов. Ну не получилось у меня разложить эту шагрень. Ты ее наносишь, этот лак, а он прям сразу же останавливается, хотя он должен течь. Температура в помещении должна быть 21 градус. На задней крышке багажника у меня, в принципе, это все получилось четко, потому что в помещении было что-то в районе 24-25 градусов. Я тогда красил с утра, а сейчас я красил уже вечером, когда гараж полностью прогрелся. Но тебе я хотел сказать следующее, что в любом случае не получится у того, кто никогда не попробует. Если ты будешь пробовать, будешь что-то делать, рано или поздно у тебя получится. Вопрос твоих усилий и твоего терпения. А я всех обнял, приподнял, покружил и поставил на место. Всем счастливо и пока. Thank you.